Ми звикли до того, що у нас в студії художники, актори, кіношники. Сьогодні у нас у гостях суддя, заслужений юрист України з квітня цього року голова Вищого господарського суду України Богдан Юрович Львов. Здравствуйте. Добре, добре. Знаю, що ви людина досить непублічна, але спасибі, що до нас прийшли. Спасибо вам. Хочу потиснути вам руку. Знаю, що ви, маючи такий статус судді, ви, в принципі, маєте недоторканість, так? але я вже так доторкнулася до вас. Богдане Юрійовичу, ну, ви знаєте наші правила нашого ефіру: так? спочатку монолог, потім діалог наш з вами, а потім чай. А, монолог ем, така мораль та чеснота, як справедливість від судді. Від голови Вищого господарського суду України у нашій програмі хотілося б почути, що таке справедливість. Вопрос, безусловно, сложний своєю простотой. Поскольку справедливость, справедливость или закон істина, об'єктивна, относительна. Це свойство практически кожного судебного процесу. Это те темы, которые волнуют не только все как бы общество. И эту загадку, наверное, окончательно никто не разрешил. Особенно в судах, где состязаются две стороны, и состязательность введена в ранг принципа судебного процесса, то кто должен получить защиту суда? На такой простой вопрос ответ безусловный. Тот, кто пострадал, то есть обиженный, угнетенный, тот, чьи права нарушены. А как тогда со, со состязательностью? Должен ли обиженному пострадавшему подыгрывать суд, или он должен занимать нейтральную позицию? И тогда, возможно, тот, кто менее прав, но лучше подготовился к судебному процессу, его выиграет. Что будет, будет ли такое судебное решение в пользу того, кто лучше подготовился к этому судебному состязанию, будет ли оно справедливым? Справедливым ли по отношению к обществу в целом или по отношению к тому, кто этот процесс проиграл? Наверное, это больше вопросы, чем ответы. Как мне кажется, любое судебное заседание, оно хотя и направлено на установление истины по конкретному делу, но вместе с тем не ставит как стопроцентно достижимый результат достижения абсолютной истины. С учетом множества подвижных элементов в любом судебном процессе истина, как правило, относительная. И только на напряжение всех участников процесса, двух состязающихся сторон, позволит эту относительную истину максимально приблизить к абсолютной. И тогда в, это, в результате будут защищен тот, кто действительно нуждается в этой защите. И, наверное, в этом случае и справедливость восторжествует. Хотя в массовых показателях мы, если брать правосудие в целом, наверное, нельзя исключать, просто в силу специфики деятельности, что защищен, нуждающийся в защите, будет не сразу. Возможно, понадобится участие и последующих судебных инстанций, для, которые откорректируют ошибки, допущенные первой. Ну и высший суд расставит, наверное, все точки над «и». Хотя его дожидаться не будем. Будем пытаться восстанавливать справедливость, Здесь сейчас. Кстати, должен отметить, что вот те события, которые происходят у нас в стране, которые происходили начиная с конца прошлого года, именно то поведение героев Украины. Не хотелось бы честно упоминать в суе слова ⁇ небесная сотня ⁇ потому что это действительно герои, я очень уважаю их. Но не хотелось бы, чтобы это понятие стало затертым и использовалось всеми всегда без повода. Но оно позитивно воспринято действительно в судах, во всех, потому что суды это не есть что-то абстрактное. Суды и судьи ⁇ это составная часть нашего общества, и они переживают о тех же проблемах, также хотели бы стабильности, также хотели бы процветания также хотели бы светлого и безоблачного будущего для своих детей, как и любой человек в нашей Украине. И то, что произошло в начале этого года, дало сильный толчок изменениям в судебной системе Украины в целом. И надеюсь, что те изменения, которые произошли, они необратимы. Они необратимы. Возврата к прошлому уже не должно быть. В принципе, в этом и вижу и свою задачу, потому что, будучи избранным как бы, председателем высшего хозяйственного суда всего на один год, идеальную судебную систему построить объективно не успею, но сделать невозвратным какие-то изменения, которые не позволили бы эксплуатировать эту систему отдельными личностями, надеюсь, нам удастся. Ось так про справедливість і не лише. Сьогодні говорив Богдан Юрович Львов, так? голова вищого, вищого господарського суду України. Ми повернемося вже в діалозі будемо з вами говорити більше. Дякую, пані дитин. Богдан Львов, голова Вищого господарського суду України, є сьогодні гостем. А нашої студії. Бога Юрійович, ви досить багато говорили про відносність поняття справедливості так, у своєму монолозі. От е, однак, однак, да, можливо, знаєте, можливо, ні. Я думаю, що, можливо, знаєте, польського філософа Оріховського він говорив, що саме справедливість потрібно цінувати у державі, у своїй, яка є, немов ліками для стілювання Ось Так образно він сказав. І також Оріховський сказав. Дуже мені сподобалось, що справедливість це, зрештою, душа держави, головна чеснота, на основі якої мають вирішуватися всі питання. Ви, до речі, от часто берете ось такі моменти філософів, так які можливо ви проходили в інституті, там Платона, того ж, так, і на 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 озброєння, так у своїй роботі. Безусловно. Дело в том, что полностью готов подписаться под каждым словом, произнесенным вами. Единственный момент, что я хотел... И Ореховским, так? Да. Но лично с ним не будучи знаком, доверяю произнесенному вами. Поэтому справедливость, безусловно, в основе существования общества. Тоже, к сожалению, не могу назвать автора, слова не мои. Для экономического развития общества необходима здоровая конкуренция и справедливый суд. Все. Угу. Больше тоже ничего. Поэтому справедливость она в основе. Но что я имел в виду? Что в каждом отдельно взятом деле, если его рассматривать отдельно, справедливость может иметь ну, не быть достигнута. І справедливість в ідеальному поніманні цього слова. А в совокупності, в масовому кількості, безусловно, само правосуддя направлено на достиження справедливості. Угу. Ну, в принципі, так. Власне, це, от загалом, якщо говорити про справедливість, це в принципі, ми розуміємо, що це в принципі елементарна та властивість людини, це можна сказати принцип адекватності, так? І е, на цю саме справедливість сподіваються від вас, бо ви е, обрані на один рік судею. Так, ви, після тих майданних tamam подій. Знову ж таки, ви обраний на хвилі ідей про повне очищення та владних структур від попередників, і <говор friction> и, ic, саме на вас покладаються надії, того, що він чесний, він керується виключно буквою закону. От наскільки ви, наскільки ви Ну, можете встоять так против этой системы, я казалась, что уже была выбудована, побудована. Насколько важко это сделать? Здесь, вы понимаете, действительно закон про восстановление доверия к суду, благодаря которому состоялись впервые в истории Украины выборы председателя, имеется в виду не, не только Верховным судом. Верховный суд у нас имеет право избирать себе председателя, а остальными судами всеми судами Украины, где сами судьи избирали себя председателя, позволили мне возглавить данный суд на один год. Ну, по закону, таков срок полномочий. В принципе, это, наверное, законодателям было заложено резонно. Если бы человек недостойный по каким-то причинам пришел бы вновь в это руководящее кресло, то через ну, минимально короткий срок, то есть через год его вновь нужно было переизбирать. Вот поэтому срок, наверное, так и был сокращен. И этот срок, с одной стороны, не позволяет добиться каких-либо существенных изменений в долгосрочной перспективе, потому что даже судебная практика, она так уж нарабатывается месяцами, выверяется и уходит более длительное время. Но mm -hmm. это имеется в виду создать на перспективу. А с другой стороны, какие-то вещи, которые были ненадлежащие организованы, за это время вполне можно поломать. Мы часть ну из что, этого что вы уже первый, Ну, так? изначально мы начали с того, что, поскольку много спекуляций существовало между по по вопросу распределения дел, чтобы конкретное дело не попадало к конкретному суде. Мы начали с того, что буквально в первые же дни создали рабочую комиссию, отказались практически от специализации узкой специализации судей внутри суда и таким образом обеспечили работу математического алгоритма автоматического распределения дел, чтобы исключить вмешательство человека в его работу. Вы говорили так у своему монологе. Про справедливість, і зрештою, ви згадали небесну сотню. Так, от зараз у суспільства, мабуть, величезне питання, коли все таки суд винесе рішення, розслідує справедливо ці всі вбивства на майдані. От ваша думка з приводу ну, от, цього видите, от це здесь... все дуже довго затягується, вже Безусловно. І от ви форміруєте вопрос так, як його формірують общество, і як я, Коли суд ну розслідуєте дело не суд. То есть, насколько я знаю, расследование еще продолжается. То есть эти материалы в суд еще даже не передавались. Поэтому проблема в данном случае, к сожалению, она гораздо шире выходит за рамки правосудия. То есть она затрагивает и работу правоохранительных органов и не только. А так, я искренне благодарен, действительно, потому что при прошлой власти был чрезвычайно актуален вопрос ликвидации хозяйственных судов. И если бы не состоялся Майдан, если бы не было этих позиций, то идеи Андрея Владимировича Портнова могли реально совершенно привести, что в январе-феврале хозяйственные суды были бы ликвидированы. А скажите, как вот, вы ставитесь до народного суду взагалі? Ми сьогодні це бачимо так на прикладі тієї ж люстрації. Так, це народ це оформлює так, як це народний суд. Тому що, ну кажуть, що немає іншого виходу. От саме народний суд, як, як ви до цього ставите поняття. Якщо ми говоримо зразу слова народний суд положительний, Сразу положительно. Якщо ми говоримо о формах проявлення участі народу в суді. То по-разному. То есть где То по по-разному. Mm -hmm. Мне кажется, что, честно говоря, правосудие, когда говорят, что это наука для ограниченного круга людей, на самом деле это пытается этих людей ввести в заблуждение. Поскольку в основе правосудия лежит справедливость, как уже правильно было отмечено вами, и разумность, и любой здравомыслящий человек, если его не подталкивать, а дать ему возможность подумать, он сам в состоянии эти пределы определить. К чему? Участие народа. Если мы говорим об участии людей, которые дорожат собственным именем, вот мы же видим даже, кто задействован в этих процессах, именно в общественных. Есть люди, которые пытаются на этом получить какие-то поверхностные дивиденды. Ну, наверное, их к народному суду, к его сути я бы отнес в последнюю очередь. Не, но в семье И есть... не без урода, я кто то да. Кажется, но да? Есть... Но Нет. есть. У нас, к сожалению, есть уже э, множественные попытки в судах э, воздействовать на то или иное решение общественностью. Это просто собираются группы людей и их приводят. Но ну, когда одна сторона привела это воздействие, уже есть случаи драк во дворах судов, когда с двух сторон приведена такая в кавычках общественность. Это совсем не тот народный суд, который мы имеем в виду. Хотя э, я целиком понимаю, что если... Общество ждет каких-то изменений и оно не дожидается, значит оно поступает так, как считает правильным, и эти формы могут быть, ну, порой удивительны. А какие изменения для общества может привнести судья Богдан Львов? Мы поговорим в третьей части нашей разговора. Ну, я думаю, еще про что-то что интересное. Ви казали, якби ви ми вам сказали, що ми будемо з вами чаювати, то да, ви б щось взяли до чарів. Чаю. Я вже шкодую, що що не сказала вам про те, що ми будемо чаювати. Хто до нас щойно приєднався? Я скажу, що у нас у гостях суддя. Богдан Львов. Пане Богдане, як от у нас така розмова за чаєм більш неофіційна, так? як от часто вам ось так невимушено доводиться, або ви можете собі дозволити попити чаю спокійно, ну, де найчастіше це робите? Можливо, десь все-таки в сім'ї чи на роботі? Ну, чи ну. на дачі? Я не знаю. Прошу. Как любят говорить англичане, нет повода не выпить чаю. Uh -huh. Вот, но к сожалению с апреля этого года пока времени на чай не остается. А до этого везде, и в семье, и на работе, и с друзьями. Ваша что... ваша ваша профессия судьи даете вам знаки, когда вы все-таки оставляете работу, приступаете по риг своего дома, своей хаты, то есть вы ви... Это все несете туда, или все-таки вы умеете залишати работу за порогом дому, а вже дома, а уже дома быть там татом, человеком? Ну, я пытаюсь это сделать по мере взросления и мудрения, но, к сожалению, допустим, моя, школа, моя дочь закончила школу незаметно для меня, потому что я все время где-то приобретал какой-то опыт, чему-то учился, и когда уже ребенок повзрослел, я понял, что я многое пропустил. То есть это, наверное... Очень хорошее качество, уметь разделять работу и дом, но я только учусь, пока не получается. Я с вами, знаете, хороший рецепт есть для того, чтобы видеть, как растут дети. треба, чтобы народживались дети уже в достаточно зрелом возрасте, когда уже человек. Коли вже розуміють, що є дійсно важна да. в этой житті. Ну так да, багато важна. чоловіків говорить про те, що коли вже дитина народжується після 40, тоді вже, а навіть і в 50, тоді вже ти бачиш, як росте твоє дитя, тобто починаючи та з маленького і зависи. Ти на другому цієїш кожен шах, кожну зубку, кожен швидше. Ви над цим Согнати? думаєте? <laughs> <laughs> Ні, я на не розмишляю, але. Но... Так, Пока де... молчанням этот вопрос. А в такій професії, як суддя, напевно, мабуть, що все-таки виникали ситуації, так коли вам доводилося та виносити рішення, яке ви як от, людина, як так як особистість, можливо, десь і не підтримуєте. От як ви приміряєте в собі так, от звичайну людину і, і професійного суддю, от як ви примиряєте оці дві? Я, не, я, честно говоря, не вижу не вижу противоречия между обычным человеком и профессиональным судьей, хотя определенная деформация под профессию присутствует, как, наверное, и у учителей, угу. и в других каких-то случаях. Э, весь вопрос в том, что, ну просто надо чуть лучше изучить материалы дела, наверное, чуть менее торопиться в принятии решения. Бывают случаи, когда я безадресно даже проговариваю это решение на посторонних лицах, на нейтральных, то есть на просто разумных людях, как воспринимаются какие-то идеи, какие-то положения. То есть принятие решения по делу – это не есть что-то невозможное. Это, опять же таки, разумность и справедливость. Просто надо чуть-чуть подготовиться, изучить лучше, Дело, может быть, если я когда-то рассматривал, еще начинал первые 10 лет своей работы уголовные дела, значит, там чуть более важна методика ведения судебного заседания, чтобы приблизиться к той абсолютной истине, которая может быть и недостижима, но к которой надо стремиться. Вы помните, это свою первую справу? Да, да, помню. Це, це, це с чего было? Какая справа? Но, к сожалению. Блин, не был комом, я кто Нет, блин, комом не был. Не был. Да? Это. Но хвастаться или там гордиться нечем. Это было совершенно простое, простое уголовное дело. Самовольное оставление части военнослужащим, который покинул часть и отсутствовал в ней свыше месяца. Гордиться, может быть, этим делом. Это не то, что я спас человечество, безусловно, но это было, это было совершено. Уголовно наказуемое деяние, Военнослужащий был осужден в дисциплинарный батальон, получил ниже низшего предела наказания, там от 3 до 7 лет была санкция. Мы ему. Ну, это да, это еще за радянских, ну, не за радянских, а и наследок. А, цель, а, а, вы, а, воин, а, воинские преступления. Это воинские преступления. И санкция статьи предполагала от 3 до 7 лет лишения свободы. Ну, учитывая то, что это был молодой солдат, еще недостаточно вот тут, мне кажется, что вот тут и проявляется все людское, так, про которое я вам сказала. Судья и людина просто, это извечайно, потому что, может, э, судячи всю справу, вы где-то там вот понимали, что Нет, это так... же... Пропускаем, действительно пропускаем через... через себя. Весь вопрос в том, что судья не может никуда деться от того, что все равно в процессе две стороны. Даже если брать уголовный процесс, то есть с одной стороны лицо, которое наказу... деяние которого подлежит наказанию. Надо посмотреть. При этом надо не допустить осуждения невиновного. Но и в то же время, если этот человек представляет опасность для общества, общество должно быть от него защищено. А, Потому а... что завтра на этой улице будете вы, я, наши родственники, близкие, знакомые, и для них опасности не должно быть. Однако, однако, починаючи свою судовую деятельность, все-таки были вот какие-то такие внутренние дискомфорты, чтобы быть там, выше, выше суд... Виш Конечно, судья. я вот я это дело уголовное я рассматривал целый день, начал его в 10 часов и закончил после 19 mm -hmm. часов вечера, хотя, ну, значительно меньше времени они занимали в последующем. То есть оно абсолютно было с юридической точки зрения, оно абсолютно было несложным. Но именно судьба вот, заставляет... не вы помните, видите свою первую справу. Вы, вы, вы закінчили червонопрапорный институт Министерства обороны, годом заканчивали институт интеллектуальной властности и права. Давайте Про перший інститут, так? Ви самі собі обрали взагалі таку стезю? Чи це, як, завж... як часто буває, мама з татом там сказала Богдан, ти будеш от суддею, ми б хотіли, щоб ти був, і ви так подумали, ну справді, буду суддею, це круто. Ні, це не так, що там мені пільонки видали в виде мантії, молоток суддібний <laughs> кудись засунули. Да. Ні, такого не було абсолютно. Було парадоксально, в отец отець, не, не високих чинов добився, ну воєнослужащий. І я. разрывался между воинской службой и юридической. И оказалась такая маленькая подсказка судьбы. По зрению я не мог пойти ни в какое военно-учебное заведение, кроме военного института. Там для него был самый минимальный проходной порог по медицинской комиссии. С таким зрением брали только туда. Вот и все. Не знаю, як це. Судьба Зрозуміло, Мабуть, мабуть. Пойте чай. Дякую. <рес> а <Спасибо. рес> все-таки дивіться, ви досить, досить стримана людина, на перший погляд. Не знаю, як далі. Мабуть, вас добре виховували. Ви своїх дітей теж так виховуєте? Ну, тому що сьогодні якісь та, інші, можливо, методи виховання, і, можливо, так як нас виховували з, нами, та, з, з вами, та, тому що ми ще люди, які виховувалися в Радянському Союзі, то трошечки інше виховання. Так які у вас методи виховання вашої, у вашій сім'ї? Ну, навіть все-таки приходиться з часом, з опитом, з новими. информационными достижениями чуть-чуть корректировать. Мне кажется, что свободы моя дочь имела чуть больше, чем я свободы в выражении собственных взглядов как-то. Ну, возможно, это традиционно как-то корректировалось. она тоже будет. Нет, нет, судей. нет, она категорически. У нас супруга юрист. Угу. Ну, Достаточно. Да, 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 да. Дочка категорически отказалась, пошла сугубо по техническим специальностям. Вот, как бы она программист у меня. Угу. Скажіть тоді ваші найголовніші цінності, якими керуєтесь ви у своєму житті, у своїй родині, у стосунках, з близькими людьми, не знаю. От найголовніше для вас це що? Внутрі сім'ї довіри. Довіра? Внутрі. В ній ее приділів, мабуть, прогнозуємо перспектива. От чим дольше нашу жизнь трясеть, Тем больше, я имею в виду, с 1986 -го года, с начала перестройки, но то, что это вот в моей памяти, более старшее поколение могут вспомнить, может быть, более резкие, более ранние часы. Тем больше китайская мудрость, чтобы ты жил в эпоху перемен просто от слов, да. <laughs> уже становится, наверное, содержанием нашей жизни. Ну и, к сожалению, тот парадокс, ну кто еще полтора года назад, год назад мог подумать, что просто слова там за чистое небо, за мир из дежурных перейдут к тому, что есть сейчас. Вот в прогнозируемость я вкладываю то, что, наверное, все-таки для человека важно иметь перспективу, перспективу для не столько даже для себя, сколько для своих детей и внуков, и в идеале и как бы чтобы эта перспектива связывалась с нашей страной, а не где-то в ней ее. Вы патриот? Ну, вже поздно міняться, поздно куди-то уїжджати, переїжджати. Так що буду патріотом. Змушений бути патріотом. Пасибі, Ну, Максимально наскільки ми змогли бути відвертими, ми були. Богдан Юрійовичу, я вам дякую Дякую, принагідно ще раз за те, що ви знайшли час прийти до нас. Тут пад Кравничить, як то кажуть, так. За нами підглядали глядачі. Я думаю, що це дуже важливо, так, коли люди такого польота, як ви, а, приходять і, і трішечки привідкривають, скажімо так, своє життя для а, а, суспільства по той бік екрану. Вам велике спасибі за відвертості. Спасибо і вам, пані по за заправлені можливості.